Здравствуйте, дорогие друзья! Чтобы оценить, как будет работать новый бизнес, спрогнозировать его результаты, предпринимателю стоит еще до начала реальной деятельности составить бизнес-план. Бизнес-план – это полное разностороннее описание вашего будущего бизнеса с разных сторон. В бизнес-плане необходимо рассказать об идее бизнеса, провести финансовый анализ, создать маркетинговый план и план по персоналу. И тогда картина собственного предпринимательства станет ясной и четкой. Огромное значение имеет то, что при подготовке бизнес-плана сам будущий предприниматель может многое для себя открыть и прояснить. Бизнес-план нужен и вам, и вашим потенциальным партнерам по бизнесу, и банку, в который вы намерены обратиться за кредитом для вашего дела. Планирование направлено на оптимальное использование возможностей предпринимателя, в том числе наилучшее использование всех видов ресурсов и предотвращение ошибочных действий. Любой бизнес-план должен иметь заинтересованных читателей. Существует несколько различных причин, которые определяют содержание бизнес-плана в зависимости от того, для кого ваш бизнес-план предназначен. Бизнес-план для себя – это своего рода самоконтроль, который отвечает на вопросы, что необходимо для открытия дела, достаточно ли реалистична идея. Бизнес-план для получения кредита. Как правило, банки требуют от предпринимателей бизнес-план для решения о выдаче или невыдаче кредита. Бизнес-план для привлечения средств инвесторов. Инвесторами могут выступать частные лица, в том числе друзья или родственники, или юридические лица. Для того, чтобы доказать им, что стоит вложиться в ваш бизнес, бизнес-план может быть весьма полезен. Бизнес-план для совместного предприятия с местным или иностранным партнером. Грамотный бизнес-план дает уверенность партнеру в серьезности вашего дела. Бизнес-план для привлечения новых сотрудников. В наши годы трудно переманить профессионалов из других фирм, даже пообещав им более высокие заработки. Описание будущей деятельности фирмы дает потенциальному сотруднику информацию о перспективности и стабильности предлагаемой работы. Бизнес-план для объединения с другой компанией. Он поможет увидеть выгодность сделки, положительные и отрицательные стороны совместной деятельности. Содержание бизнес-плана. Содержание бизнес-плана может быть разным в зависимости от того, для каких целей он составляется. Мы предполагаем, что предпринимателю стоит написать бизнес-план прежде всего для себя. Но если есть возможность получить кредит или привлечь инвестора, то содержание бизнес-плана должно отвечать и интересам этих групп. Состав бизнес-плана и степень его детализации зависит от будущего проекта и сферы, к которой он относится. Например, если предполагается наладить производство нового вида какой-либо продукции, то должен быть составлен весьма подробный план, разработанный с учетом сложности самого продукта и сложности рынка этого продукта. Если же речь идет только о розничной продаже какого-либо продукта, то бизнес-план может быть более простым. Состав бизнес-плана также зависит от размера предполагаемого рынка сбыта, наличия конкурентов и перспектив роста создаваемого бизнеса. Вводная часть. Вводная часть, как правило, пишется уже после того, как составлен весь план. Она должна быть краткой, не более 2-3 страниц, и трактоваться как самостоятельный рекламный документ, так как в ней не содержатся основные положения всего бизнес-плана. В ней указывается название и адрес предприятия, имена и адреса учредителей, основные положения предлагаемого проекта, его суть и цель, стоимость проекта, потребности в финансах. Существо предлагаемого проекта. В этом разделе необходимо дать четкое определение и описание тех видов продукции или услуг, которые будут предложены покупателям. Следует указать некоторые аспекты технологии, необходимые для производства продукции. При описании основных характеристик продукции делается акцент на тех преимуществах, которые эта продукция несет потенциальным покупателям, а не на технических подробностях.
Детальная информация технологического процесса может быть дана в приложении. Очень важно подчеркнуть уникальность или отличительные особенности продукции или услуг. Это может быть выражено в разной форме. Новая технология, качество товара, низкая себестоимость или какое-то особенное достоинство, удовлетворяющее потребностям покупателей. Также необходимо подчеркнуть возможность совершенствования данной продукции. Если бизнес-план пишется с целью поиска инвесторов или партнеров, то не исключена необходимость описания возможных инвесторов и партнеров. Анализ положения дел в макросреде и отрасли. В этом разделе описываются основные направления и цели деятельности будущего бизнес-проекта. Очень важно преподнести идею нового проекта с учетом состояния дел в макросреде и отрасли. Необходимо оценить сам бизнес и ту отрасль, в которой он будет работать и конкурировать, так как одним из условий для победы в конкурентной борьбе является ситуация на рынке. В бизнес-плане рекомендуется дать анализ текущего состояния дел в отрасли. Рекомендуется также дать справку по последним новинкам, перечислить потенциальных конкурентов, указать их сильные и слабые стороны. Стоит также изучить все прогнозы по данной отрасли и в результате ответить на вопрос, на какого потребителя рассчитаны товары или услуги вашего бизнеса. Анализ рынка. Рынок и маркетинг являются решающими факторами для всех компаний. Поэтому этот раздел является наиболее трудным для написания. Необходимо убедиться самому и убедить возможных инвесторов в знании рынка своей будущей продукции. Для этого важно определить тот сегмент рынка, который будет для вас главным. После определения конкурентного сегмента рынка приводится описание покупателей внутри этого сегмента. Любой бизнес, и в частности обладающий хорошими идеями по совершенствованию продукции, рано или поздно столкнется с проблемой конкуренции. Поэтому очень важно определить непосредственных конкурентов, их сильные и слабые стороны, оценить потенциальную долю рынка каждого конкурента. Необходимо показать, что ваша продукция может конкурировать с точки зрения качества, цены, распространения, рекламы и других показателей. План маркетинга. В этом разделе необходимо показать, почему клиенты будут покупать продукцию. В нем описывается, каким образом предполагается продавать ваш товар или услугу, какую за него назначать цену и как делать рекламу. Конкретные детали часто оказываются сложными и затрагивают такие области, как ценовая политика, торговая политика, реклама. В этом разделе указываются основные характеристики продукции, работ или услуг в сравнении с конкурирующей продукцией, работами или услугами. Рассматриваются такие вопросы, как цены, ценовая политика, торговая политика, каналы сбыта, реклама и продвижение продукции на рынке, политика поддержки продукции, проявление интереса со стороны вероятных покупателей, прогноз реализации продукции. Производственный план. В этом разделе должны быть описаны все процессы производства товара или услуги. Здесь же рассматриваются вопросы, связанные с помещениями, их расположением, оборудованием, персоналом. Если создаваемый бизнес относится к категории производственных, то необходимо полное описание производственного процесса, организация выпуска продукции, осуществление контроля над производственными процессами, контроль основных элементов стоимости продукции. Если некоторые операции предполагается поручить субподрядчикам, следует дать о них сведения, включая название субподрядчика, его адрес, причины, по которым он был выбран, цены и информацию о заключенных контрактах. По тем операциям, которые